Багаски, из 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 Начнем с того, что после уже последней игры, которую мы сыграли, и каждой тренировки, в каждом моменте старался напомнить то, как нас унизили в прямом смысле Одессы да, здесь. А, начало игры показало, что мы готовы, что мы хотим играть, мы агрессивно настроены. Нас, насторожало только то, что а, две вещи. То, что слишком легко мы дали а, забивать очки в защите. И не использовали очень огромное количество этих таких ситуаций, которые сами сделали, сделали для себя хороший бросок нападения. И все равно чувствовали себя довольно комфортабельно. И так продолжалось до 25-й минуты. Потом явно мы успокоились. И... Типа можно сказать, что, конечно, Одесса выиграла благодаря зоне, но, как вы видели, у нас было очень огромное количество свободных бросков. Бросков из-под кольца. И если наши игроки не могут забить без препятствия из-под кольца, несколько бросок, а защита ну, где-то проваливается, то трудно рассчитывать на успех. В конце было уже четко сказано, что надо игру ускорить как можно быстрее играть, искать ситуацию трехочковых бросков. И если честно, мы чудом почти спаслись. Можно было еще там, попасть в последний сколько это вообще было. Но в любом случае э, хочется поздравить Одессу с, с тем, что игроки показали, как надо уважать себя, как надо уважать зрителей, как надо уважать свой клуб. Без технических каких-то там трудно что-то говорить. Статически сейчас не имеет вообще никакой разницы. Мы играли в защите, особенно как дети как школьник. Или думали уже о аэрокопке, или о чем-то другом, не знаю еще. Таня, не нравится. А сегодняшнее поражение может быть позитивным уроком для кого-то? Ну, как перед игрой Юшкин сказал, что после того, как мы в прошлый раз проиграли, мы только шли, играли лучше, да, может быть, я не знаю, знаете, я не ищу в спорте совпадений таких, я, для меня каждая игра есть отдельная и как важная, по-моему, каждая игра есть праздник, мы сегодня испортили праздник, во-первых, себе, потому что не уважали его, использовали этим людям, которые пришли уже много поддерживать нас, да. Может быть, надеюсь, что так будет.